господин поручик. Счастливо. На Дворцовую. Трёшник. Ты ошалел, трёшник. Всю жизнь Целковую стоил. Давненько, видать, в Петрограде не были, господин хороший. А после февраля, почитай, Целковый ничего не стоит. Трогай. С фронта? С фронта, с фронта. А у нас, почитай, как Киренский пришел, порядку нет. Из тюрем повыпускали кого ни попадя. Политические, и варьё с убивцами. Все ночи по улице ходят. Шалят, а порядку не сыщешь. Залезть в полиции, топереча и лицемеры, то польза от них. На фронте-то как? Да никак. Ты здесь очень тянешь. Ты делаешь слишком долгую паузу. Маменька, я пою так, как учил маэстро Пикколи. Я мать. И не хуже маэстро знаю. И... Барышня! Барышня! Письмо с фронта. Надя, Наденька, что случилось? Эти убили. Они же были помолвлены. Вера. Они заплатят. И попрощаться я на фронт. Женский батальон у Бочкарёвой. Я отомщу. Я тоже. Надя, что ты? Я тоже с Верой, мама. Фрося, Фросенька, верни ее! Фросенька, верни ее! Варенин, да что я могу-то, а? Сейчас, подожди. Миленький!
Все, что угодно. Как угодно, только верни ее, слышишь? Барин, я сделаю. Силой привела к барыне. Верни ее. Я сделаю. Сделаю. Барыня, спасибо. Спасибо большое.